Здравствуйте, в эфире региональные вести, в студии Лариса Шамаева, и в начале о главных темах. Его имя навсегда вписано в историю мирового спорта. Эта жизнь, она как испытание, надо каждый день заслуживать, зарабатывать себе место, скажем, место себе надо в раю зарабатывать каждый день. Сегодня мы расскажем о человеке, чье имя стало символом силы, воли и невероятных достижений. Все для нужд СВО. Владельцу оружия достаточно со своим оружием, которое он планирует передать, прийти в центр лицензионно-разрешительной работы, при себе иметь паспорт и разрешительные документы. В Росгвардии организовали акцию по добровольной передаче охотничьего оружия. Россия возможностей. Мы поощряем за дела самых активных и результативных людей. В Грозном стартовал юбилейный 5-й сезон проекта «Твой ход». Буайсар Сайтиев был не просто чемпионом, он был символом мужества, благородства и истинного кавказского духа. Так Рамзан Кадыров отозвался о трехкратном олимпийском чемпионе. Его уход стал невосполнимой утратой для всего чеченского народа. Соболезнования родным и близким выразил и президент страны, назвав Сайтиева непревзойденным победителем, триумфатором мировых первенств и талантливым спортсменом. Скорбит вся Чеченская Республика, объявлен трехдневный траур. Тысячи людей пришли на похороны, чтобы отдать дань уважения великому спортсмену. Специальный репортаж Рамзана Абуева памяти славного сына чеченского народа. Человек-легенда, человек-эпоха, кумир для тысяч поклонников спорта. В Грозинском аэропорту на летном поле Рамзан Кадыров, старейшины, богословы, чиновники, родные. И тысячи жителей встречают тело великого сына чеченского народа, трехкратного олимпийского чемпиона Буайсара Сайтиева. سيقعدون حل نوتي جعد الكي شوي وجري بوباش خذ قمي على الدور داو ذهب الور يا درس خلوش رمضان إذا ما تدش ونش أش شو داق الور شي قيمش كحلاوة دحر دال غازو قابل ضوي قطع أحمد حجي بيرك دالك إخيتم شوون إشتو شي قيمش كحلوة لري أصدقر ويتقر داكسنر وينخجي شون بارك الله نعم ما تقوليش الله هو انت نشا مسلم ما تقوليش الله يا حد الامبياد سوى غير جواب ولا صوت شي ترينر هو الله عدي بو صفات كيلسن نا واسدوس ديك دون بس نا واس باخ دبون على صباحتك التي كشي ما زويش التي جام كده شاد كبير سيقع طولن بأكن الأولمبيادي وسيقع طولن بأكن طويل كويس سوف أنا ترانستريتشات أحسن شيء مدين مصر مدين جا كده يشوف شو أو لقش ليه عنده متى يبسيدر ذا اللي يصير لفون ده اللي كان فيه طويل صار عرس هالجد كتر باس ثم هالدي ومسنا نوقت جوا الدنيا ده حوش درت ونحكي هو يزدول وشل جرجل هو ميل دقوا إذا سالن على مخشوا ده هر خان يقعد بس خان هذه والله منوت الدنيا صار شاء يقوان دعوة صار واحد هذه ناس حاجتنا وش شو ما بلني تعرف داري مسكوا عيدل صدلهم يكون عشان شين مال خلقوا لي الدنيا نا وش والتجا والله ديون تغنا إنزل يديون مسكوا يقدر قاطر وميكداس لقش ناحي أرى أبوس الدنيا ومكش ناتج مصو مناشا شينتلوس مصو ما عيدل فيك مصو أود تدك يكسر عشان بلني تعكير خش بزاف Для доставки тела в аэропорт Грозного из Москвы по поручению главы региональным общественным фондом имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова был организован специальный чартерный рейс. В Чеченской Республике также объявлен трехдневный траур с 3 по 5 марта, приспущенные все государственные флаги.
مخشي درقي مخشي دويهوش قومنا مخنا دنيانا الدوزي ترحوه قال ديك الزبيق مويل شيري وش ليلر دورش مدو ويدري ليلر دورش دو شي خان ازق زام بيقنيات شيع قد ازق زام ان شاء دق قاول خدينا سو دق قاول خدينا فوز اولمبيسكي تشامبيون مور دق مدو يلغز ميرو يقنا دقيهم شليلين سو لارينا إيش شاخ قوم غويهوش نخشو غويهوش نخشو شيء قحيلش إيمان درش إسلام درش أنا مكة مريس ويرتوش أنا أجلس عندي روش ديك تور أبو يسر لا دي أروين بلنت بيك أهل تعطيله وانجا إتستان يا قرايب أبو يسر سيد من دامه ورا لا سيد من دامه شيدش دامه ثان حجر أنا أرد الأدب أنا وأنا ثان ديال اليدين ومتع دوت درجي شخين رقينا ونودك مغتاح دوق مدو إذا أدمو ساتر تيسر يتيسر بتش وسمو يرنا شي دوه أيش مخكن سوي خبرنا هذا الأدب قوة يا فيش رامنا دون البيسكي تشامبيون لا قومت مقرنا خلاص هيك شبه عندنا شبر يفت شو حاجة هذا كزكم دات شو المجري مره يبت شو ولد سوور شو مره يبت شو وصل باور شو مره يبت شو ولا دوق يبت دار يسوق دينا كلنا تسوق بالقبيل در كردوش كل إيه دلر سؤال صحد وش سهول رسول لا ديوش ملش شادية الأول شو دش خلاص ما خدا بوي إيش تقول رسول Бувайсар Сайтиев всегда гордился тем, что он чеченец, поддерживал все начинания главы региона и твердо следовал пути первого президента Ахмата Хаджи Кадырова. Председатель Совета Алимов СКФО Хожахмед Хаджи Кадыров сделал дуа с просьбой к Творцу даровать ему рай. فاتحة دال دي الويليز سنسيت على وي دال دي الويلة وجري سيلح والشر سيدة هي تنبيز سيلح والشر سيدة هي تنبول وين حراه البتش خلرسا تهن وي درجية هورن شو دي انتاجت دولش أرض اللغة عليت ورق صح عبوه ورق صح على وي دايش عليت ورق دين ولا تهن وي سندين هنا أبوهم عاد يسر سقف يرمون هي تبيه هو الجدال إيمان صبر ويسر تين أهل النار ويله ويمخ أحسن بيركت مهاديله آمين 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 هو ديك وصلنا ديك ما وصلنا وين يقع هو وصلنا ورهم شانو نقيت وقتوها زور اللهم اجعلنا هذا الجنة فاتحة بسم الله الرحمن دال دي الويل إذا حجله هلقي حجله وش هلقي حجله هون حين دي أندات سر مخكن دي أنتاجه توار يقصي لله دقة دنيا شباها بيش دقة ليلا ليش يبجرا كاتش بي مش بويته وش ناخدو بو هرا كزك زام دنيا شياق شينا دنيا نا ووزا وزيتنا صح شا سول سولا ويقابد وزيتنا ويبتش عقد وزيتنا سي ايدين دعوه هذا لا دي الوي Люди запомнили Бувайсара Сайтиева не только как великого борца, но и как истинного мусульманина, прекрасного семьянина, мудрого наставника, порядочного, искреннего и честного человека. Boysar, özü ona ora
Уже ночью правительственная делегация Чеченской Республики доставила тело в Хасавюрт для предания земле рядом с его отцом. Спортивная звезда Бувайсара Сайтиева зажглась в 1996 году на Олимпиаде в Атланте. Против опытного корейца он показал феноменальный микс из гибкости и стойкости, разгромив оппонента со счетом 5-0. Молодой атлет Бувайсар Сайтиев, который живет и тренируется в Красноярске, чеченец по национальности, становится олимпийским чемпионом в весовой категории до 74 килограммов. Вы знаете, Владимир, это первая олимпийская медаль у чеченских спортсменов. Я очень рад за этот народ. И это при том, что тогда ему было 21 год, а так рано до олимпийского золота никто из вольников еще не добирался. Этот триумф имел особое значение не только для него самого, но и для всего чеченского народа, который переживал тяжелое время. Естественно, радуются за меня все россияне, там поднимают флаг, играют гимн. Но я знаю, что больше всего радуются за меня, за мои земляки. Им очень тяжело в это время. Если чем-нибудь так на некоторое время мог их отвлечь от каких-то мыслей таких, я буду очень рад. Потом еще два успеха – триумфы на Олимпиадах в Афинах и Пекине. Победы росли с геометрической прогрессией, став впоследствии одним из самых титулованных борцов вольного стиля в истории. А еще он по 6 раз становился чемпионом мира и Европы. 5 раз Международная федерация объединенных стилей борьбы признавала его лучшим борцом. Несмотря на все регалии и заслуги, он оставался скромным и простым человеком. Я все могу простить человеку. У меня нету такого, чтобы я кому-то что-то не простил. И я не думаю, что я имею такое право. Бувайсар Сайтиев рос в большой семье. Он был одним из 6 детей. Судьба нанесла ему тяжелый удар в 13 лет. Отец погиб в автокатастрофе. Главным человеком в жизни спортсмена была мама. Она в одиночку и воспитывала большую семью. Придя домой, сидя рядом со своей мамой, я был в 1000 раз счастливее, чем на олимпийском пьедестале. Аллах видит искренность моих слов. Всегда переживала за того, кто проиграл. Мой сын выиграл, но что делать проигравшим? Я клянусь перед Всевышним, что всегда волновалась за обоих участников, когда они соревновались. А они смеялись и говорили, что не все могут быть победителями. Один должен проиграть. Уникальное достижение Бувайсара Сайтиева. С 1995 по 2000 год он не проиграл ни одного поединка и не отдал соперникам ни одного балла, за что был внесен в книгу рекордов Гиннесса. А все началось в детстве в самом обычном спортзале. В этом зале в 1981 году начинали заниматься братья Сайтиевы, 6-летний Бувайсар и 4-летний Адам. Именно здесь они освоили первые азы вольной борьбы. После знаменательной победы Бувайсара на Олимпийских играх 1996 года в Атланте зал реконструировали и назвали в честь братьев. На протяжении 2 десятилетий он восхищал поклонников борьбы непревзойденным мастерством. В 2009-м, став живой легендой, объявил о завершении спортивной карьеры и посвятил себя служению народу. Был депутатом Госдумы 7-го созыва, вице-президентом Федерации спортивной борьбы России, возглавлял Федерацию спортивной борьбы Чеченской Республики, проводил мастер-классы для будущих чемпионов. Учительница наша Гульжана Цалатгиреевна, дай Бог ей много лет жизни, она сейчас проживает в Москве. Она в 4 классе попросила нас написать сочинение, письмо, в моем случае, письмо ученику 10 Б класса Бувайсару Сайтиеву. В будущее. Вот.
Да, и закатала в банку эти все сочинения и убрала. Мы про них забыли. И потом на выпускном она каждое сочинение вытащила и прочитала. В моем сочинении было написано, что я Вовайсар Сайтиев, ученик 4 Б-класса. Я занимаюсь борьбой. У меня завтра соревнования. Мне надо бороться в весе 29 килограммов. У меня вес 30 килограммов. Мне надо 1 килограмм согнать. Я мечтаю стать олимпийским чемпионом. Эта мечта у меня сохранялась до того, как я достиг победы на Олимпийских играх. Соболезнования семье выражают люди со всего мира. Его скоропостижная кончина стала огромной потерей для всех. Представители различных видов спорта направляют слова поддержки и сочувствия. Президент России также присоединился к соболезнованиям родственникам и близким. Множество людей засвидетельствовали его праведность. Светлая память нашему брату, ушел из жизни гениальный, великий человек. Человек, который оставил за свою очень короткую жизнь самую светлую, великую память. Самые непростые времена для России, для чеченского народа. Этот человек приносил радость и гордость своей фамилии, своей семье, нашей стране. Вовайсар был не только борец, великий, величайший, но он был как человек еще выше. Не было никакой фальши, искренний был. Вовайсар для всех для нас был гордостью. Но сегодня мы видим, что его семья – это не только борцовская семья. Сегодня мы видим, что это весь чеченский народ, весь Дагестан, вся российская умма. На его схватках учились тысячи детей. А самое главное, Бусик собирал 100-тысячные залы, и сегодня он опять нас собрал. Нам Бусика будет не хватать. Это был величайший человек. Человек, который никогда не различал старший, ровесник, младший. Одинаково ко всем относился. Доступный человек. Будучи депутатом Государственной Думы, со всеми встречался. Заупокойную молитву возглавил муфти Салах Хаджи Межиев. إيش بزن قولا خلاص يشل دخول يا ديك سك خلاص يشل دخول يا ديك سك خلر أخون والله وحبويتنا تغنا شهر رمضان بتشو على عقل خر أجر عال ديق الخلر ديال قيو مسرنا بو خنبل مركزيت يولش هو يفتش على خاديني بويسانية أق يرنا عقل خرنا تيزي دقيقنا أصيبنا После чтения джаназа намаза тело предали земле в селении Новокули на прощальной церемонии тысячи верующих. Выдающиеся заслуги в развитии спорта и высокие достижения титулованного борца отмечены многочисленными званиями и наградами. Он не из тех, про кого говорят, второго такого больше не будет. Я хочу, значит, также я его поздравляю. Очень был, значит, взволнован, когда он проиграл. Я смотрел его бой, повторы, потом записи. Это просто вот, спорт — это миг удачи. Я так и подумал, и понял, потому что там было перевес в 1 очко. И я не ожидал, что он проиграет, но он наверстает это, да, эту бой. С этой стороны это ваш. Это наш подарок. Я знаю, у вас есть телевизоры, у вас есть машины. То, что вы сюда пришли сегодня по приглашению, это уже большое дело. Символ техники, гений борьбы, величайший борец. А еще его называли идеальным борцом-вольником. Статус великого получил во время активных выступлений. Пользовался огромной популярностью, был настоящим примером для подражания. Кроме множества ярких побед, он страстно любил читать книги.
Очень теплый, очень уважительный, настолько такой, я не от того, что вот он великий, так и так был, да вы знаете, что трехкратный чемпион, просто настолько уважительный, отношение щепетильное вот к старшим людям был, я даже вот сейчас кому-то пример говорю, что он такой был, такая простота в нем была, ну, как говорят, если нет простоты, невозможно быть великим, видимо, это взаимосвязано, просто это большая трагедия. Он запомнился не только спортивными достижениями, наверное, а человеческими качествами, которые должен обладать настоящий мужчина. Он рассказывал, показывал, призывал тому, что каким должен быть человек, стать человек, к чему стремиться должен, что уважать должен, что ценить должен. Тренировки он не пропускал, очень серьезно к тренировкам. Все это сказал. И главное, он обладал большим характером. Чего не каждый мускулистый может. Вот при равной борьбе за счет характера он выиграл своего сопернику. У него был такой непредсказуемый характер. Бувайсар Сайтиев ушел на встречу со своим Господом в возрасте 49 лет, писав свое имя в историю мировой борьбы золотыми буквами. Ушел непревзойденным. Бувайсар Сайтиев – это эталон борьбы, над которым время не властно. Вы боитесь смерти? Да. Я вот иногда, когда на самолете лечу, и турбулентность начинается, я понимаю, что я боюсь, видимо, не готов я еще к смерти. Хотя никогда, наверное, человек не скажет, вот все, я готов, я сейчас. Вот, поэтому смерти я боюсь, потому что не знаю, что в итоге я получу. Поэтому надо свою жизнь строить так, чтобы не бояться этой смерти. Надо каждый день делать какие-то благие дела, что-то полезное делать. Надо каждый день заслуживать. И вот религиозные люди поймут, о чем я говорю. Вот каждый день надо трудиться. Эта жизнь, она как испытание. Надо каждый день заслуживать, зарабатывать себе место, скажем, место в себе надо в раю зарабатывать каждый день. И поэтому, если тебе страшно умереть, значит, тебе еще надо работать. Рамзан Абуев, Сайдимин Мусаев, Сайдселим Ампукаев при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики Вести, Чеченская Республика. В родовом городе ушедшего в праведный мир трехкратного олимпийского чемпиона Бувайсара Сайтиева состоялась раздача сага – память о легендарном чеченском борце, спортивном деятеле и политике. Общественным фондом имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова были приготовлены 3000 мешков с рисом, сахаром и мукой специально для нуждающихся Республики Дагестан. Жители города Хасавюрта первыми получили продуктовые наборы. Волонтеры приносили их прямо к порогу дома. От представителей Братской Республики звучали благодарности в адрес руководства нашего региона за такое искреннее внимание. Особенно это ценно в священный месяц Рамадан. Ой, подчах Рамзан Хаджи надел рез холо, дал обул сагдох, аха исаг дал абул дол убежищ бета. Министр образования и науки Чеченской Республики Хошбау Дедаев провел рабочее совещание с руководителем детских технопарков «Кванториум». На сегодняшний день в регионе функционирует 5 технопарков, все они на базе общеобразовательных организаций. На встрече обсудили итоги деятельности площадок за прошедший год, а также планы на настоящий. Также были предложены идеи того, как повысить их эффективность. Кванториум создан для того, чтобы улучшить качество преподавания таких предметов, как физика, химия, биология, технология и информатика. Хошбау Дедаев выделил ошибки в работе руководителей и попросил исправить их в кратчайшие сроки. Профильные кабинеты, вернее классы, которым у нас пока еще слишком маленький процент занятий, только через вот это. Если кто-то считает, с оборудованием мела, чекалью, кагилью,
Это нужно восполнять, пополнять КСГ, خيرية ديالو خيشها تدلو شتريك تقول ديال عطا تدلو لهرцах или шарбо воду бац бокша тхун халва диата задач это все это совместно богослова у нас работа не получится. Просто не получится. Результат вариации. Росгвардия Чеченской Республики объявила о начале акции по добровольной передаче охотничьего оружия для нужд специальной военной операции. Инициатива направлена на поддержку российских военнослужащих, задействованных в зоне проведения СВО. Жители региона смогут сдать имеющееся у них оружие, которое будет передано для использования в рамках оперативных нужд. Валентина Гусевская продолжит. Данные образцы оружия самые востребованные, самые подходящие для борьбы с FPV-дроном. Сайга, МР-155, Вепрь – все для нужд специальной военной операции. В Росгвардии организовали добровольную передачу охотничьего огнестрельного оружия. Инициативу поддержало региональное управление. В управлении Росгвардии по Чеченской Республике проводится работа по передаче огнестрельного оружия от граждан, подразделения, выполняющие задачи специальной военной операции. Нами уже передано 64 единицы. Сегодня мы присутствуем при передаче очередных 20 единиц. Имрану Эльжуркаеву ружье досталось от отца, который любил охоту. Однако после его гибели наследство осталось без применения. Его нужно было все равно утилизировать, и услышали, что их отправляют на СВО для нужд ребят на передовой. И мы его утилизировали. И пускай она будет послужить во благо всем. Чтобы сдать оружие, можно воспользоваться главным сайтом Росгвардии и заполнить электронную заявку во вкладке «Передача оружия в зону проведения СВО». Также есть вариант лично прийти в территориальный орган по месту выдачи разрешения на хранение и ношение оружия. Владельцу оружия достаточно со своим оружием, которое он планирует передать, прийти в центр лицензионно-разрешительной работы, при себе иметь паспорт и разрешительные документы. Затем он пишет заявление о добровольном отказе об оружии, и, соответственно, мы это оружие передаем в военизированные организации. Владелец, если он хочет передать оружие в какое-то конкретное подразделение, то здесь составляется договор дарения и акт приема передачи, после чего это оружие поступает именно в эту войсковую часть. После передачи сотрудники Росгвардии проводят проверку технического состояния и наличия дефектов. Также проверяют разрешающие документы. Особое внимание уделяется гладкоствольным ружьям, которые доказали свою эффективность в борьбе с беспилотниками. В этой войне это самое лучшее оружие против этого дрона. Зона поражения большая у него, гладкоствольная. Стрелкового нарезного оружия одна пулька, а тут несколько уже много. Принятое оружие передают в государственные военизированные организации, которые оформили заявки на его получение. Добровольно сданное гладкоствольное оружие находит свое применение в зоне СВО, помогая выполнить боевые задачи. Проявить гражданскую ответственность и помочь своим на передовой. Подобные мероприятия поддерживают дух наших бойцов и помогают им чувствовать нашу поддержку. Валентина Гусевская, Ислам Нацуров, Вести, Чеченская Республика. В Грозном дан старт 5-му юбилейному сезону масштабного проекта «Твой ход». Этот уникальный проект уже несколько лет помогает молодым людям раскрыть свои таланты, найти свое призвание и воплотить в жизнь самые смелые идеи. О проекте Линда Жамалдинова. Дать старт 5-му региональному сезону проекта «Твой ход» собрались студенты Грозненского государственного нефтяного технического университета. Всероссийский конкурс, входящий в президентскую платформу «Россия возможностей», нацелен на поддержку и развитие молодежи, а также самореализацию и профессиональный рост. Есть очень много разных треков и конкурсов. Есть треки, где ребята могут за свой проект, социальный проект, который они подадут и будут реализовывать совместно с нашим проектом, могут получить 1 миллион рублей. Это премия. Ребята могут поучаствовать в программе, которая называется «Живу и создаю в России», где ребята могут как-то трансформироваться, получить какие-то классные навыки, получить очень много классных знакомств. В этом сезоне проект представляет обновленную программу с интерактивными форматами, которые позволят каждому участнику выбрать наиболее интересные для себя направления. Студенты смогут погрузиться в разнообразные конкурсные треки «Делаю», «Определяю», «Объединяю», «Открываю» и «Вдохновляю». Мы поощряем за дела самых активных и результативных людей.
Юбилейный сезон проекта «Твой ход» обещает быть насыщенным и интересным, представляя участникам уникальные возможности для развития, общения и обогащения опытом. Региональный тур в нефтяном университете стал отличной возможностью для студентов погрузиться в атмосферу единого студенческого сообщества России, обменяться опытом и идеями, а также вдохновиться на участие в новом сезоне проекта «Твой ход». Лимда Джамалдинова, Джамбулат Хаджиев, Вести, Чеченская Республика. Таким был день. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева, и до новых встреч в эфире.